Теремок ТВ. Деревяшки, тук-тук-тук. Деревяшки, там-там-там. Деревяшки, бум-бум-бум. Деревяшки, та-та-там. Деревяшки, кубики, кругляшки. С ароматом стружки, теплые игрушки. Деревяшки, тук-тук-тук. Деревяшки, бум-бум-бум. Деревяшки, тук-тук-тук. Мышка. В деревянном месте все играют вместе. Здесь живет лошадка. Лошадка и Гу-Гу. Рядом с ней собачка. Собачка Гав-Гав. Тут живет кошечка. Кошечка Мяу. Немаленький слоненок. Слоненок Ду-Ду. И даже поросенок. Поросенок Хрю. В деревянном месте все играют вместе. Здравствуй, Мяу! С кем это ты играешь? Маленькая кошечка, мяу-мяу-мяу. Маленькая кошечка, кис. Нежусь я на солнышке, мяу, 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 мяу. И смотрю на всех я, мяу, мяу, смотрю я сверху вниз. Да это же мышка, твой самый маленький друг. Мяу, мяу. Конечно, у тебя есть и большой друг, слоненок Ду-Ду. Мяу, мяу. Какая интересная идея, мяу. Сравнить, насколько маленькая мышка меньше большого слона. Но для этого надо найти Ду-Ду. Ищем с мышкой мы слона, и подсказка нам нужна, потому что на виду что-то нет, где Ду-Ду. Ищем с мышкой мы слона, и подсказка нам нужна, что-то дома нет его. Может, слон у Игу-Гу? Здравствуй, Игу-Гу! Ты тренируешься? Игу-Гу! Игу-Гу, не видела ли ты сегодня слоненка Ду-Ду? Игу-Гу! Куда же он подевался? Может, навещает собачку Гав-Гав? Ищем с мышкой мы слона, и подсказка нам нужна. А где же слон? Может, в огороде он? Здравствуй, Гав! Какой у тебя хороший урожай редиса? Гав, ты случайно не знаешь, где Ду-Ду? Гав-гав! Ищем с мышкой мы слона, и подсказка нам нужна. После речки посмотрю, может, слон гуляет с Хрю. Ква-ква! Хрю-хрю! Здравствуй, Хрю! Ты учишься петь, как лягушки? Хрю-хрю! Ква! Хрю-хрю-хрю! Мяу! Какая дружная песенка! Но где же все-таки Ду-Ду? Хрю! Больше наш большой Ду-Ду, он над речкой на виду. Мы нашли слона, ура! С мышкой их сравнить пора. Ноги колонны, копыт труба. Слон огромный топает сюда. К вам приду. Здравствуй, Ду-Ду. Почему ты забрался на мостик? Ду-Ду. Все понятно. Мышка такая маленькая, что ты боишься на нее наступить? Ду-Ду. Не беспокойся. Смотри, мышка совсем тебя не боится.
хотя мышка очень маленькая, а слоненок во много раз больше нее, дружбе это не помеха. Как хорошо, когда не маленький слоненок и маленькая мышка могут играть вместе. Деревяшки прощаются с вами. До свидания, друзья! И слегка устали. Тук-тук-тук, чок-чок-чок. Деревяшки на бочок. Фокусник Гав. В деревянном месте все играют вместе. Здесь живет лошадка. Лошадка Игу-Гу. Игу-Гу. Рядом с ней собачка. Собачка Гав-Гав. Тут живет кошечка. Кошечка Мяу. Не маленький слоненок. Слоненок Ду-Ду. И даже поросенок. Поросенок Хрю. Хрю-хрю. В деревянном месте все играют вместе. Доброе утро, Хрю! Хрю, Хрю! Ты принес афишу? Что на ней? Сегодня на Большой Поляне будет выступление великого фокусника Гав. Приходите все! Здравствуй, Гу-Гу! Как необычно ты выглядишь! Сегодня ты будешь помогать великому фокуснику во время представления? Гу-Гу! Здесь будет представление. Представление начинается. Время для фокусов. Раз я палочкой махну, два и чудеса начну. Три мой фокус получись. Лягушонок, появись. Ква. Ква. Чудесный букет для кошечки Мяу. Вот это фокус! Спасибо! И все случается, чудо продолжается. Машем по порядку. Ты взгляди, лошадка! Хрю, все в порядке. Лошадка не упадет. Фокусник Гав держит ее своим волшебством. Машем палочкой опять, сверху, слева, впереди. Ну-ка, шапка, пропади. Шляпа волшебная, великолепная. Чудо-шляпа, полети. Всех морковкой угости. Внимание, внимание! Время для большого фокуса! Фокус волшебный, фокус последний. 3-2 раз, пропаду сейчас.
Отличное представление! Спасибо фокуснику Гав и его помощнице Иго-Го! Деревяшки прощаются с вами! До свидания, друзья! Целый день играли и слегка устали. Тук-тук-тук, чок-чок-чок, деревяшки на бочок.